хочу показать еще ведерный узел старинный морской узел берем петлю вставляем смотрите внимательно чуть-чуть заводим видно вот верхнюю веревочку чуть-чуть я завел туда вот она теперь вторую веревку вставляю вот сюда и протягиваю побольше После чего мне остается только Затянуть этот узел Если же узел Вот идеальный Выложить Вот он должен у нас выглядеть Примерно вот так вот Вот он держится у меня Он держит неплохо нагрузку Развязывается Берем за вторую веревку Тянем Она идет с усилием И развязывается показываю еще раз вставляем раз верхнюю веревочку туда заводим немного я показываю чтобы видно было вот верхнюю заводим немного потом нижнюю веревку заводим можно с той стороны и остается нам затянуть этот узор вот он затянулся вот он держит нагрузку у нас. Вот он развязывается. Ну, если его вязать правильно, то такие большие петли делать не надо, как я только что делал. Делаются минимальные петелечки. Раз. Туда встро. Главное, чтобы просто прошла веревка. Два. И затягивается этот узел. Вот он практически сразу затянулся. Еще раз. Вставил, верхний, вывел, нижний завел и потянул. Вот он, готов к работе. Должен только заметить, что если мы этот узел вяжем за толстую, более толстую опору, он не зря называется ветерным. Сейчас вы поймете почему. За более толстую опору так же само вставляем. Раз петля у нас образовалась. Так. Теперь сюда же вставляем. Вторую. В общем, делаем все то же самое. Вот у нас этот самый узел, который мы только что вязали. Но на большой опоре, ну, сейчас он держится, как всегда, когда хочешь показать, он, вот он, пошел выворачиваться. Вот он может вывернуться. Он может вывернуться и не удержать. На этот раз он довольно крепко держался. Еще раз. Раз. Теперь сюда, вот в эту петельку. Вот. вот показываю. Раз сделали. Верхний завели. Нижний завели. Сделали петлю. Подтянули. Вот он есть. Вот видите, вот он вывернулся. Он на большой опоре может у вас не удержать. Хотя, по идее, его все равно подхватывает здесь. Но лучше вязать именно на ведра. Ведерный узел. Не слишком надежный на больших опорах. Если опора будет еще больше, более гладкая, он может вас не удержать. Удачи!